Вот, друзья, у нас сегодня опять буря и две радуги. Какая красота! И вот еще. Вот какое небо в радуге. Вот что творится. Бушует все. Ну, как было обычно. Буря началась вчера передали, что будет буря. Вот какие радуги у нас красивые и яркие. И вот она. Видите, как интересно. Это такое утро у нас сегодня красивое. Ну, был дождь, все ящики, все разбросало ветер, разнесло. Вот как все бушует. Ну, как всегда, видите. Как всегда. Ну, вот это вот радуга. Уже те пропали, а это осталось. Как интересно, как моментально появляется, и моментально исчезает. Как интересно. Вот это какая яркая, красивая. Ой. А холодно, а ветер ужасно. Дворники уже пошли убирать все вот это вот, что здесь разнесло за ночь. Это страшная вещь. И вот какая красивая радуга. Ой, я окно открыла, так холодно. Вот эта радуга меня радует. Красивая такая. Было много, осталась одна. Ну вот, ветер как бушевал, вот как он бушует у нас, как всегда. Вот, все убирает, все разнесло, все размотало, вот как все мотает и несет. Круговорот у нас натуральный, даже птичек не видно. Вот как, видите, шумит потихоньку все, весь лес, все. Ну, ветер уже рано потихонечку исчезает. На этом я заканчиваю. Ветер, я простыну. Пока. Хорошего вам дня. Удачи. Пока.